Всем привет! Ребята, сталкиваются часто хозяева автомобилей Deo Lanos с двигателем 1.5, с апелевской коробкой, которая так называемая, с такой проблемой. Я, например, сталкиваюсь второй раз. Это поскольку у меня второй Deo. Проблема такая. При включении задней передачи, поднимая флажочек, мы включаем передачу и слышим скрип. Такой скрип по резине. Некоторые ребята знают, в чем дело, некоторые не знают. Я, например, не знал, пока сегодня не разобрал полностью всю консоль, не поснимал всю эту вот обшивку, весь этот вот материал, который закрывает полностью кулису, сам этот привод. В общем, решение проблемы очень простое. Сначала я заливал вот этот вот сам шток, вот я его сейчас подвигаю, вот с этой стороны сальник идет, и он выходит с внутренней стороны, где вот корпус вот этот вот, что я показываю пальцами кулисы. Вот, я заливал маслом. Ничего это ровным счетом не дало, на пару секунд, потом опять начинается скрип. Сейчас вот я взял смазку, выглядит она вот так, по-моему это литол, вот нашел себя в гараже. Вот взял вот этим вот литолом, и богатенько так промазал, чуть ли не понабивал его именно в этот вот манжет, который вот я опять сейчас фонариком вот подсвечу, вот он. Вот, что из этого вышло? Я с этой и с другой стороны его промазал, хорошенько набил сюда смазки. Вот, пожалуйста, звука нету. Был скрип просто сумасшедший, особенно когда сильно прижимал. Сейчас идет такой, как просто работает резина. Вот, да, поэтому вот так вот, со всех сторон, и с этой стороны сейчас я подсвечу. С этой стороны вот я набил эту смазку. И вот с этой стороны я то же самое сделал. Вот. Ну, надеюсь, мое видео будет полезно кому-то. Всем удачи, всем счастливо.